Следующий танец мы хотели вам показать. Называется он «Сударушка бальная». На балу танцевали не только танцы, привезенные из Франции, Польши и других стран Европы, но и русские танцы. Вот по поводу «Сударушки бальной» вот что сказал наш поэт Герман Беляков. «Сударушка, сударушка, сокровище ларец, с тобой, моя сударушка, хоть сразу под венец. Ты выступаешь павою, добрейшая душа, а в гневе словно паводок, но так же хороша. С тобой, моя сударушка, по жизни будем плыть, тебя, моя сударушка, вовек не разлюбить. Танец «Сударушка больная».